Теремок ТВ. Пиу-пиу, бип-бип-бип-бип-биу-биу. Если что-то произойдет, пиу-пиу, бип-бип-бип-бип-биу-биу, то Эмбер к вам всегда на помощь придет. Мы все спешим мир познавать, забавно жить на свете нам. Только надо постараться, чтоб никто не пострадал. Поможет Эмбер вам. Пиу-пиу, бип-бип-бип-бип-биу-биу. Если что-то произойдет, пиу-пиу, бип-бип-бип-бип-биу-биу, то Эмбер к вам всегда на помощь придет. Пиу-пиу, бип-бип-бип-бип, наша Эмбер вас от любой беды всегда спасет. Будьте осторожны, когда дует сильный ветер. Ух ты! Отсюда лучше всего запускать змеев. О, Джонни, как тебе удалось запустить змея так высоко? Это мой секрет. О, запускайте своих жалких змеев. Вот, глядите, ни один змей не взлетит выше моего орла. Мой орел лучший. А, Питер, с твоим змеем что-то не так. О, нет, орел упал. Питер, змей не может быть любой формы. Да, Питер, если змей не сбалансирован, он не полетит. Питер, помочь тебе сделать змея по правилам. Я вам еще покажу. Не пойдет. Что у нас твердое, как камень, но такое, чтобы можно было согнуть в дугу? Ага, я понял. Так, и где же она? Дорогая, не видела мою удочку? О, да, удочка — это то, что надо. Мой шедевр готов. Суперсмерть! Ребята, у нас проблема. С юго-востока на нас надвигается сильнейший тайфун. Нужно срочно убедиться, что город готов к этому. Хорошо, Джин. Да, погодка, что надо. Докажи, что ты лучший. Вперед, суперсмерть! Ого, вот это да! Ты лучший змей в мире! Ха-ха-ха-ха! Ой, нет! Нет, нет, нет! Ой! Ай! Суперсмерть! Порт мы проверили. Можно возвращаться в город. О, воздушный змей? Кто запускает змея в такую погоду? Еще немного, еще чуть-чуть. Есть! Порядок! Ой! Осторожно! Питер, ты цел? Кажется, да. Быстро бежим в безопасное место. Да. Питер, пойми, я едва успела тебя спасти. Я так тебе благодарен. Очень опасно выходить на улицу, когда дует сильный ветер.
На тебя может упасть вывеска или дерево, или задеть любым летящим предметом. Поэтому в те дни, когда предупреждают о сильном ветре, не выходи на улицу. А если ты на улице и начался сильный ветер, постарайся поскорее укрыться в помещении. Еще есть риск получить разряд тока от электрических кабелей, фонарных столбов или светофоров. Не прикасайся к ним. Ты понял, Питер? Да, когда дует сильный ветер, лучше посидеть дома. Ты прав. Ого, змей Джонни опять выше всех. Джонни, так в чем твой секрет? Ну, секрет в том. Вперед, суперсмерч! Ух ты, Питер! Твой змей взлетел выше всех. И он прекрасно сбалансирован. Ха-ха-ха! Суперсмерчу нет равных, он пережил настоящий тайфун. Ну и ладно. О, нет! Мой суперсмерч! Если ты подавился. Здравствуйте, мистер Уиллер. Привет, Треки. Доброе утро, Томми. Ты как раз вовремя. Вот, угощайся малиной. Треки принес. Она такая... Мистер Уиллер. Все в порядке. Обошлось. Люси, посмотри. Можешь так? Ух ты, я тоже так хочу. Смотри, как надо. Раз. Хоп, хоп, хоп. У меня получится. Ура! Питер, зачем ты съел весь попкорн? Люси, можно мне шоколадку? Прости за попкорн, всего одну, а? Нет, не получишь ни одной. Только одну, умоляю. Ладно, но только одну. Сестренка, спасибо. Отдай! Отдай сейчас же! О, как мне было плохо. Люси, хочешь шоколадку? Фу, какая гадость! Дети, будете пиццу? Да. Питер, ты ешь 2 куска сразу? Хватит! Ты тоже можешь есть 2, если хочешь. Все, последний кусочек мой. Какой же ты ужасный! Люси, что случилось? Питер съел почти всю эту пиццу один! Питер! Ну, как-то так вышло. Люси, тебе нравится? Мама, я тоже хочу мороженое. Нет, Питер, ты и так уже слишком много съел. Угощайтесь конфетами. О, По случаю открытия магазина угощайтесь. Вкуснятина! Можно мне тоже? Ой, мне Ну, тоже. конечно, можно. о, конфеты! И след простыл. Вот, прошу, угощайся. О, мне, пожалуйста, вкусную конфетку. Мне тоже! О, мне жаль, но у меня осталась только одна. Только одна? Она моя! Питер! Люси! О? Питер! Стой! Что там такое? Отдай! Это моя конфета! Странно. Тогда почему она у меня во рту? Так тебе и надо! Что с тобой? Питер! Что с тобой, сынок? Он, наверное, подавился конфетой. Питер! Держись, Питер!
Тебе лучше? Да. Спасибо вам. Какое счастье, что ты не пострадал. Спасибо, Эмбер. Тебе повезло, что я оказался рядом. Ты же мог задохнуться. Впредь буду осторожнее. Питер, когда пища попадает в горло, это очень опасно, потому что ты не можешь дышать. Ни в коем случае нельзя есть лежа. Принимать пищу можно только сидя. Никогда не ешь на ходу. Не разговаривай с едой во рту, потому что она может попасть в дыхательные пути и затруднить дыхание. Если ты подавился и не можешь дышать, сразу обратись за помощью. Запомни это, и все будет хорошо. Ты понял? Я запомню, Эмбер. Ага, я тоже. Все эти конфеты мои. Люси, можно мне всего одну? М? Эмбер только что объяснила, почему нельзя есть на ходу. Ты уже забыл? А дома можно одну? Нет, нельзя. Люси, ну пожалуйста, одну. М? Нет. Умоляю. Когда появляются осы? Так, осторожно. Ага. Ну вот, готово. Клини, теперь все в порядке. Большое вам спасибо. О, Джин, что-то случилось? Похоже, нам нужно убрать еще одно гнездо. Оно в доме Синди. Хорошо, отправляемся туда. Хелли, надо поработать. Хорошо. До свидания. Та-дам! Ух ты, вкуснятина! Это новый вкус. Двойная шоколадная мечта. Мне пришлось утром отстоять за ними очередь. Смотрите, оса! Стоп! Эй! Хоп-хоп-хоп! Чия! Вот так! Это всего лишь оса, бояться нечего! Ой! Питер, смотри! Куда? Не могу понять, откуда такое большое гнездо? Мои пончики! Такие только сегодня продают. Ладно, забудем про ос. Там мои пончики. Джонни! Двойная шоколадная мечта. Джонни, ты цел? Ну, хотя бы один удалось спасти. О, нет! Кажется, у меня есть идея. Потихоньку. Еще немного. Давай быстрее! Отойди, дай-ка я! Ура! Отлично! Скорее! Мои пончики! Прощайте навсегда! Ага, парни, нужна ваша помощь. Раз, есть. Два, есть. Супер ящик вперед! Мы спасем наши пончики! Питер, вперед! Вижу пончики. Продвигаюсь вглубь территории противника. До спасения пончиков 3 секунды. 2, 1. Миссия выполнена! Ура! Молодец! Все, можно выходить. Ой, спасите! Помогите! Ой! Ай-ай-ай-ай-ай! Ой! О, спасайте, кто может!
О, что это за звук? О, О нет, детей преследуют осы. Джонни! Ребята! Я сейчас! Ну что, все целы? Никого не ужалили? Да, мы целы. Это гнездо мы заберем с собой. Спасибо. Дети, я расскажу, что делать, если вы столкнулись с осами. Слушайте. Если в доме осы, не пытайтесь избавиться от них самостоятельно. Просто выйдите на улицу. Если вы обнаружили осиное гнездо, не трогайте его. Позвоните в специальную службу, и гнездо уберут. Если осы преследуют вас, лягте на землю ничком и прикройте голову. Если вас ужалила оса, не трогайте укус и сразу бегите в ближайшую больницу. Ну что, запомнили? Да, Эмбер, конечно. Мне кажется, пора съесть наши пончики. Умираю от голода. Опять оса! О, нет, двойная шоколадная мечта! Играем, не подвергаясь опасности. Такой классный день, а я должен нянчиться с сестрой. Присмотришь за сестрой, верну приставку. Супер-дракон! О, Да! Круто, правда? Супер-дракон! Люси, нельзя съезжать головой вперед. Да, только мастер площадки может так съезжать. Мастер площадки? А кто это? Мастер площадки смел и бесстрашен. Он мудрый и умен. Мастер площадки, герой, которому нет равных. Такой, как мы. Хочу быть мастером площадки. Ну ладно, если обещаешь во всем нас слушаться, мы тебя обучим. Да, так точно, капитан. Ух ты, вот это да! Здорово, да? Так не каждый умеет, да? Привет! Руди, как дела? Будет намного веселее, если прыгнуть на батут с большой высоты. На старт! Внимание! Марш! Руди! Ребята, помогите! Роди, это был очень опасный поступок. Прости, Рой, я думал, будет весело. Дети, батут — это весело, но нельзя прыгать на него с высоты и выполнять опасные трюки. Вы поняли? Да, обещаем запомнить. Держись крепче, это очень трудное испытание. Есть, капитан! Джонни, О! Я залезу быстрее тебя. А вот и нет, не залезешь! Тогда отведай вот это. Ты что, Питер? Победа уже близко. Та-дам! Я наверху, капитан! О! Люси, ты прошла испытание на отлично. Точно! Ты просто супер! Теперь ты официально мастер площадки. Молодец, Люси! Ура! Я мастер площадки! Теперь я могу показать тебе одну секретную игру. Она называется «Большой размах». Вперед! Ух ты! Да! Смотрите, Чарльз! Привет, Чарльз! О, привет! О, осторожно! Вот как я могу! Люси! О нет!
Осторожно! Питер, Люси! Дети, нельзя играть на площадке в такие опасные игры. Верно. Еще чуть-чуть, и вы бы разбились. Простите, мы не знали, что это опасно. Я расскажу, как играть на площадке, не подвергая себя опасности. Не съезжайте с горки головой вперед. Не прыгайте с качелей. Не толкайте друг друга на лестнице. Держитесь крепче обеими руками, и ничего не случится. Не распихивайте всех, чтобы скатиться первым. Не лезьте вперед, соблюдайте очередь. Если вы с друзьями будете соблюдать правила безопасности, то отлично проведете время на площадке. Играя на площадке, не забывайте о безопасности. Обещаете? Да, обещаем, Эмбер. Люси, Джонни, будем мастерами безопасности. Класс! Будет еще веселее! Люси, вот книга, которую ты просила. Это же сказки! Пойдем почитаем. О, Люси, а как же мы? Я уже и так мастер площадки. Хочу теперь почитать книгу с Чарльзом. Люси, лучше поиграй с нами. Да, останься, Люси. Пиу-пиу, бип-бип-бип-бип-биу-биу. Если что-то произойдет, пиу-пиу, бип-бип-бип-бип-биу, то Эмбер к вам всегда на помощь придет. Мы все спешим мир познавать, забавно жить на свете нам. Только надо постараться, чтоб никто не пострадал. Поможет Эмбер вам. Пиу-пиу, бип-бип-бип-бип-биу.